Добрый день, дорогие друзья! В настоящее время очень много случаев, когда у детей сильный кашель. Причем этот кашель очень длительный и продолжается вплоть до нескольких месяцев. Одни доктора говорят о том, что есть какой-то вирус, который они пока не знают, как убрать. Кашель продолжается. Вот. Другие доктора считают, что причиной такого кашля может быть недолеченный коклюш, хотя явно он не проявлялся. И предлагают сдать кровь из вены ребенку, значит, на гельминты, хламидии и микоплазму. Потому что вот эти паразиты, они тоже могут быть причиной длительного кашля. Но ввиду того, что не каждая мама решается нанести такой стресс ребенку, вот я, что касается и моей семьи, моей внучки, тоже длительный кашель, я решила сделать коррекцию от кашля. Значит, я не медик, поэтому я не могу рекомендовать какие-то лекарства и не собираюсь это делать. Я буду проводить коррекцию, исходя из того, что исходя из своих знаний. И могу сказать, что неоднократно были случаи, когда после коррекции у человека выходили глисты. Поэтому реально проработать все причины, касающиеся этого длительного кашля, есть. Конечно, здесь еще и другие причины есть, в частности, с моей точки зрения, химтрейлы. Они тоже несут немаловажную роль, поэтому я буду прорабатывать все причины кашля, которые я считаю важными, на мой взгляд. Итак, сеанс общей коррекции для детей. Естественно, взрослым смотреть тоже можно. Просим прощения за все ошибки, какие мы когда-либо совершали. За сожаление, за зависть, за сочувствие. И ребенок, и мы с вами просим прощения за страхи. Разум и здоровье взрослым людям или тем сущностям, которые образуют процессы, связанные с химтрейлами. Все вещества, которые мы получили через химтрейлы, и находятся у нас в тканевой жидкости, в крови, в лимфе, разлагаются на составные компоненты и телепортируются в месторождение.
соли бария, соли ртути, все соли металлов, которые распыляют в воздухе химтрейлы, они разрушаются на составные компоненты и телепортируются в месторождение. В организме человека остаются только те вещества и в том количестве, которым необходимо и достаточно для нормальной жизни. Идет разрушение графена. Все металлы, все полимерные вещества, которые пришли к нам через химтрейлы, разрушаются на составные компоненты, на атомы, на простые молекулы. Так, чтобы не навредить организму, и телепортируется по месторождению. В организме остается только то и в том количестве, каком необходимо и достаточно для нормальной жизни. По мнению некоторых исследователей, помимо всяких солей, минералов, которые якобы для экранирования разбрасываются на землю для нормализации климата, якобы. Так вот, по мнению некоторых исследователей, там еще есть и вирусы. Поэтому запускается антивирусная программа.
Черная корица не имеет права навредить кому-либо или чему-либо. Мы просим прощения за агрессивность и за негативные мысли, которые распространяем по незнанию, а бывает и во время эмоционального всплеска. Когда человек распространяет негатив, он работает на одной волне с паразитами, и они прекрасно уживаются в теле. Только позитивное мышление, только позитив способствует тому, чтобы избавиться от паразитов. То есть, по сути дела, это антидементная программа.
Причем, по мнению врача, моей знакомой, которая работала на скорой помощи, она говорит, что гельминты могут быть не только в кишечнике, в тканях, но и в головном мозге. То есть везде.
Как я уже говорила, причиной кашля могут быть простейшие такие, ну, я не говорю о типичных простейших, а типичных микробов, да, значит, микроорганизмов. Но еще такие, как хламидия, микоплазма. Ну, тот же коклюш и еще ряд инфекций. Поэтому проработка идет данной проблемы. Идет чистка крови, лимфы и межтканевой жидкости. А также всех жидкостных средств организма.
запускается антипрограмма антивирусная программа на все вирусы в прошлом, настоящем и будущем. Программа запускается в мягкой форме и запускается тогда, когда появляется необходимость в этом. Идет синхронизация с Абсолютом, с планетой Земля, мирозданием, полная синхронизация. Еще раз запускается иммунная система на необходимом и достаточном уровне. То есть все иммунные отделы, и пиларовые бляшки кишечника, и тимус, все отделы запускают иммунную систему, но клеточный иммунитет, но на необходимом и достаточном уровне. Еще раз, идет полная синхронизация участников коррекции с Абсолютом, с информационными полями Земли и мироздания. Полная синхронизация. Мы все
потоке любви и света. Да, забыла сказать, еще есть такой вот, как это называется, бабушкин рецепт, когда берется стакан горячего молока, растворяется столовая ложка масла сливочного, столовая ложка меда, на кончике ножа сода, затем желток яйца и 2-3 капельки йода. Это полная доза для взрослого, для ребенка половина. Я бы сказала, эффективность этого средства я испытала на себе. Всем разного здоровья. Благодарю за внимание.